А в Запорожье переселенцев из зоны АТО научат, как открыть собственный бизнес. Такие курсы открылись по инициативе Запорожского регионального фонда поддержки предпринимательства и при поддержке службы занятости. Обучение бесплатное, программа рассчитана на один год. На первом занятии побывали наши корреспонденты. У будущих предпринимателей-переселенцев первый семинар. Слушатели знакомят с тонкостями трудового законодательства, чтобы на практике избежать конфликтов с наемными работниками. Для меня, конечно, очень много было известно, потому что я по работе сталкивался с трудовым законодательством тоже, но некоторые моменты были интересны, те, кто, что я не знал. В учебной программе более 60 семинаров. За это время слушатели познакомятся с новыми налогообложения, научат составлять бизнес-план и вести бухгалтерский учет. Дончанка Анастасия Лукашенко. Лукьянова в прошлом году закончила университет. Девушка решительно настроена попробовать себя в бизнесе. В каком именно, не признается. В планах имеется, но единственное, есть проблемы, скажем, с капиталом, да, который нужен для открытия. Стартовый капитал – важная, но не самая главная составляющая для начала бизнеса, успокаивает преподаватель. Я считаю, что первое – это идея. То есть идея и желание человека Почати власний бізнес, тому що якщо людина має ідею і має бажання, тобто вона вже почне думати в тому напрямку, де або взяти гроші, або знайти партнерів для відкриття власного бізнесу. І вже інша обов'язкова складова, звичайно, це знання законів. Чтобы определиться, на чем зарабатывает, продолжает преподаватель, важно провести маркетинговый анализ рынка. В Запорожье это торговля, сфера услуг и сельское хозяйство. Мы навчимо предприемцам, дам, дамо ответ на нагальные вопросы, которые от них надеются, а потом на кінці проекта мы будемо намагатись провести конкурс регионального разведки з с наданням стартапів для започаткування бізнесу. Научиться основам предпринимательства уже изъявили желание около тысячи переселенцев из Донбасса, проживающих сейчас в Запорожской области. Лучшие получат грант на развитие собственного бизнеса. Анастасия Певная, Олег Притыкин, Константин Параскевич, телеканал Донбасс.